В усіх серцево-судинних захворювань є один спільний небезпечний наслідок: це розвиток порушень кровообігу в областях, які живлять хворі судини. Останнім часом кількість людей, які страждають від хвороб серцево-судинної системи, збільшується. Чому це відбувається і як впливає локалізація порушень та їхня інтенсивність на стан нашого здоров'я? Ми попросили розповісти експерта, лікаря-кардіолога вищої категорії диспансерно-поліклінічного відділення Полтавського обласного клінічного кардіологічного диспансеру Людмилу Бондар Во всем мире в а всьому мірі увілічується карічна сердічно-судістих заболівань, в частності атеросклероза, И как следствие атеросклероза это инфаркты, инсульты. Почему это происходит большой темп жизни у человека? Большие эмоциональные и физические нагрузки. Больше даже эмоциональные. Человек все время куда-то бежит, стремится, чего-то быстро суетится. Не всегда оправдано. Есть такое заболевание, как атеросклероз. Вот. Как раз об эпидемии атеросклероза и говорится что во всем мире это заболевание молодеет. Даже у детей, десятилетних, уже обнаруживаются атеросклеротические бляшки на сосудах. Ну, правда, в виде липидных пятен, еще не кальцинированных, без отложения кальция. Но, тем не менее, они есть. Атеросклероз раньше считался заболеванием старческого возраста. То есть это естественное старение сосудов. Сейчас несколько пересмотрена эта точка зрения. Э -э многие авторы считают, что атеросклероз это инфекционное заболевание. Это внедрение в сосуд бактерий, которые внутреннюю стенку сосуда разрушают. А на месте разрушена внутренняя стенка эндотелия. Идут на помощь холестерин, идет на помощь тромбоциты, которые латают эту внутреннюю стенку таким образом. Образуется атеросклеротическая бляшка, которая со временем кальцинируется, откладываются в ней кальций, она уплотняется и просто сидит на сосуде. Существует мнение, что атеросклероз это избыточное потребление жирной пищи, сытной пищи, которая, проходя через сосуды, не успевает усваиваться и откладывается на стенки сосудов в виде так называемых липидных жировых пятен. Эти липидные жировые пятна со временем опять-таки кальцинируются, в них образуются кальций, туда откладывается и холестерин, и клетки особые, так называемые макрофаги, которые пытаются там очистить внутри этот сосуд. Вот. И таким образом все приводится к одному, что это все-таки атеросклероз, это отложение холестерина на сосуде и последующей кальцинации. Так вот, в зависимости от того, где больше отложится этих атеросклеротических бляшек или в сосудах сердца, или в сосудах мозга, или в сосудах брюшной полости, в сосудах ног. Мы можем иметь такие серьезные осложнения, как стенокардия, если атеросклеротические бляшки отложились в сосудах сердца, как инфаркт, как э, более грозное осложнение чем стенокардия, инсульт, если бляшка сидит в сосудах головного мозга, в любой момент она может разорваться или на эту атеросклеротическую бляшку может сесть тромб и закрыть просвет сосуда. И тогда участок или мозга, или сердца не будет получать достаточно крови, и этот кусочек отмирает. Вот какие тяжелые а, осложнения. Виражені порушення, коли тканини страждають значною мірою, можуть призвести до наслідків, які загрожують не лише здоров'ю, а й життю. Саме тому ми знову і знов закликаємо вас бути уважними до себе і берегти свій найцінніший скарб.